Blizzard передумала подгонять сюжет Warcraft 3 Reforger под World of Warcraft. В ходе фестиваля BlizzCon 2018 компания Blizzard анонсировала Warcraft 3 Reforger, ремейк классических Warcraft 3 Reign of Chaos и The Frozen Throne. Тогда разработчики сообщили, что для обновленной версии готовят не только графические улучшения, но и переработку сюжета. Blizzard планировала передать сюжетные ролики, фрагменты игры, чтобы они лучше стыковались с World of Warcraft. За 15 лет с момента выхода онлайновой игры в мире Азерота многое изменилось. На первый план вышли герои, которым во времена Warcraft 3 удалялось не так много времени. Джайна, Сильвана, Андуин. Это должно было сказаться на основном сюжете и подгонку игры под современной реалити собрались довести Кристи Голден. К счастью, от этих планов разработчики отказались. Вице-президент компании Роберт Бренбекер сообщил изданию Polygon, что это решение было принято после отзыва сообщества. Игроки заявили, что сюжет Warcraft 3 и без того хорош. Они его любят, таким, какой он есть, и хотят, чтобы историю меняли. Разработчики не сообщили о своем решении ранее, поскольку хотели для начала сосредоточиться на игровом процессе для Forelgate. Им пришлось обновлять десятки тысяч ассетов и перерабатывать миллионы вариантов карт. Публичное тестирование ремейка Warcraft 3 уже стартовало. Пока что игрокам доступны две расы – орки и люди. Постепенно в бета-версию будут добавляться новые игровые режимы и расы на очереди, нежели и ночные альфы или эльфы. Участвовать в бета приглашают тех, кто оформил предварительный заказ.